Сегодня в эфире. Территориальный орган Росздравнадзора требует изъять из обращения и уничтожить недоброкачественное лекарство «Мукалтин». Таблетки 50 мг 10 штатов, упаковки безячейковые контурные, 1, пачки картонные, серии 361 112, производство ООО «Опытный завод», ГНЦЛС, Украина. Они не соответствуют требованиям по показателю описания, таблетки мягкие, теряют форму и прилипают к упаковке. Здоровья вам! Ставьте лайк и подписывайтесь.